Ну что, поехали. Петр Мадьяр и Виктор Орбан. Будем сегодня разбирать секреты особенностей их лиц. Но я бы даже сказала, что сегодня мы посмотрим, какая же разница между этими двумя политиками страны Венгрия. Да? Какая же между ними разница? Потому что обычно, когда происходит смена правительства, а Виктор Орбан, как вы знаете, уже практически бывший премьер-министр Венгрии, да, а Петр Мадьяр уже практически настоящий, новый его преемник. Вот, но обычно, когда происходит смена власти, люди о чем переживают? Вот о чем вы переживаете? Что будет то же самое. Особенно, когда было плохо, люди думают, ну вот, опять будет то же самое, ничего лучше не станет. И я вам хочу сказать, вот прямо я хочу вас уверить в том, что то, что было при Орбане, еще, кстати, появилось слово такое, как орбанизм. Вот понятие такое орбанизм за 16 лет непрерывного правления Виктора Орбана. Да. Значит, не будет того, что было раньше, в ближайшем будущем в Венгрии. Не будет. Потому что Петр Мадьяр, помимо того, что он на 17 лет моложе Орбана, ему 45, как мне. Он молодой, красивый, перспективный политик. Вот, будет много чего нового. Причем я не могу сказать, что режим перестроят быстро, но этот человек вообще в принципе по-другому нацелен, по-другому мыслит. Это вообще другая манера мышления. И мы сегодня поговорим о том, какая между ними разница. Итак, Орбан и Мадьяр было, будет. Поехали. Я приветствую вас на своем канале. Меня зовут Лизавета Царькова-Голофаст. Я физиогномистка, а также тренер по гимнастике для лица. Как физиогномистка я читаю лица и составляю психологические портреты личности. Вспоминаем, что такое физиогномика. Те, кто на моем канале совсем недавно, я коротко расскажу, что физиогномика – это метод визуальной психодиагностики, который позволяет нам понять особенности характера человека по чертам лица. Конечно же, если вы знаете, куда смотреть. И большое значение имеет запрос, то есть важен контекст вашего запроса, контекст ситуации, в которой вы делаете этот запрос. Наш контекст ситуации на сегодня – это характеристика личности Виктора Орбана, почти бывшего премьер-министра Венгрии, и Петра Мадьяра, и сравнительный анализ их человеческих качеств. Однако мы в любом случае смотрим в разрезе политики. То есть вы сделаете свои выводы, чем это хорошо для страны, для Венгрии, как для страны, для людей этой страны. Понятно, что никакие перемены не произойдут быстро, но у Мадьяра уже есть вполне конкретная готовая программа, в соответствии с которой он готов действовать. А это больше человек про действие, поверьте, чем Орбан. Итак, я закончу свою презентацию. Я как физиогномист, составляющий психологические портреты личности, консультирую персонально. Провожу также, если есть необходимость, коучинговые сессии. В связи с тем, да, что показывает ваш портрет, анализ сильных, слабых сторон, и вы об этом узнаете, ваши таланты, в чем вы себя можете проявить лучше всего. Это тоже вопрос к физиогномике. Как мне говорят эксперты, что эту тему неплохо, эти знания неплохо бы приобрести HR-ом. Целиком и полностью согласна. Кстати, помимо контента образовательного характера, такой, знаете, серьезный, полезный, умный контент для работы мозга у меня на канале, есть контент на тему техники естественного омоложения. Обычно видео выходят по средам. По средам я там в таких разноцветных маечках, розовой, синенькой такой. Вот если я в майке, точно про фейсбилдинг будем говорить. Вот. А также я имею манеру развлекать своих постоянных зрителей, а также случайных прохожих, которые зашли на мой канал полюбопытствовать прямыми трансляциями и прогулками по городу Гранада, а также совместными эфирами с другими экспертами, чьи темы, казалось бы, не пересекаются с темой физиогномики. Но, как показывает практика, мы все близко тремся друг от друга. Поэтому обязательно обратите внимание на мои парные прямые трансляции. Они в отдельной закладке. Хорошо. Поехали! У нас сегодня с вами много работы, потому что сравнительная характеристика этих прекрасных лиц, ну просто посмотрите на них, вы посмотрите на эту красоту, тут же есть с чем работать. Значит, вполне очевидные вещи, о которых я вам сегодня расскажу, а вы делаете свои выводы и пишите мне комментарии, все, что вы на этот счет думаете. Так, итак, поехали.
Первое, что мы видим, вот то, что бросается в глаза, вот даже если не смотреть на этих людей. Овал лица, форма головы. Форма головы. Мадьяр– стратег. Орбан– тактик. Мадьяр простраивает долгосрочные цели на долгосрочную перспективу. И в данный момент он занимается подготовкой почвы для достижения этих целей. Это алгоритмы, это просчет механизмов, это каким образом я могу этих целей достичь. Понимаете? Долгосрочное планирование, стратегическое. У этого человека развито стратегическое мышление. Он думает о будущем. И по большому счету, как и большинство стратегов, он живет в будущем. Орбан– это тактик. Это тактик. Это вот решение проблем здесь и сейчас. Что тут происходит и что с этим можно сделать. Все. Все. То есть какие-то дальние планирования его не особо беспокоят. Его беспокоит то, что происходит у него под носом, вот здесь под ногами. И каким образом он может в этом поучаствовать. Мы к его характеристикам еще вернемся. И вы увидите, как эта картинка будет складываться. Я вам ее складывать не буду. Это ваша работа. Я за свою работу деньги получаю. Хорошо? Итак, Мадьяр– стратег, Орбан– тактик. Здесь и сейчас. По месту. Вот такое вот решалово всего, что происходит вокруг него. Да? Но решалово хорошее, качественное. Я вам хочу сказать. Далее. Вторая черта, второй маркер. То есть то, что у нас на лице, мы называем лицевые маркеры. Второй маркер– это посадка глаз. Обратите внимание, мы сейчас говорим о посадке по отношению к ширине лица, к пропорциям лица. У Мадьяра они чуть уже, у Орбана они чуть шире. О чем говорит? О том, что Петр формирует свою цель и фокусируется на ней. А Орбан наоборот. У него, может быть, и есть цели, да, какие-то там свои интересы. Вообще непонятно еще, какие там интересы. И мы этого тоже коснемся немножко позже. Смотрите, у него глаза поставлены шире. Это говорит о том, что он способен охватить в своем пространстве большое количество вариантов. Однако, это очень хорошо отвлекает его внимание от долгосрочки. Потому что, знаете, как мыслят такие люди вот здесь и сейчас с широко поставленными глазами? Идет задача, они говорят, ага, как я ее буду решать, что у меня для этого есть? И они смотрят по сторонам, у меня есть вот это, вот это, вот это, вот это. Но здесь возникает какой-то человек, который что-то предложил. А так как Орбан человек практичный, это реально торгаш. Торгаш. Это торгаш, я вам хочу сказать. Это выгодно, невыгодно, это еще тот товарищ. Вот, он такой начинает рассматривать предложение этого человека. Что он там предложил? А выгодно ли мне? А каким образом это согласуется с моей целью? Тут здесь опять что-то произошло. Ух ты, что-то появилось. А каким образом я могу здесь принять участие? И он идет сюда, потом сюда, потом сюда. То есть вот этот путь, вот этот алгоритм пути, он сбивается. Он сбивается, и он получается вот такой. То есть, как бы долгосрочная цель, настолько долгосрочная, насколько она вообще может быть у таких людей, она размывается и сбивается. То есть он не идет вот так вот, как Петр. Он идет вот так, если он вообще туда дойдет. Он может туда и не дойти. Он может поменять ракурс и пойти в другом направлении. Запросто. Вот вам разница. Третье. Посмотрите на высоту носа. Вот посмотрите внимательно. У Мадьяра нос выше. Можно сказать длиннее, но я бы сказала выше. Он выше. Он администраторский. То есть Петр Мадьяр, он больше администратор. Что такое администрирование? Это принять задачу, посмотреть, каким образом ее можно решить, кто ее будет решать, и делегировать полномочия. Это работа администратора, реально. Не тянуть все на себе и не замыкать на себе все на свете. Орбан наоборот. У него нос коротенький, практичный такой. Я уже говорила, выгодно-невыгодно. Он не думает о том, как распределить обязанности. Да, для эффективного управления. Он думает о том, как можно подороже продать то, что он подешевле купил. Вот это идея фикс просто. Вот просто идея фикс. Выгодно-невыгодно, это всегда говорит о том, знаете, как купить подешевле, продать подороже. Пожалуйста, отметьте себе для этого. Далее. Очертания губ. Обратите внимание, это тоже очень сильно бросается в глаза, и это важный маркер. У Петра губы четко очерчены. Четкие очертания губ говорят о том, что у человека есть конкретная мотивация, конкретные причины заходить в коммуникацию, создавать коммуникацию, поддерживать коммуникацию. Конкретная мотивация. В отличие от Орбана, у которого контур губ полностью размыт. То есть там вообще непонятно, где губы начинаются, где они заканчиваются. То есть вот так вот. Я посмотрела несколько фотографий, и там приблизительно то же самое. Это называется коммуникация ради коммуникаций. Вот
Общение ради общения, просто так, без конкретной цели. А вдруг что-то получится, а вдруг что-то из этого выйдет. То есть он не анализирует наперед, и у него нет конкретной причины, конкретной цели. То есть он рассеивает свое внимание, разбазаривает свою энергию и свой ресурс. Но он это делает в горизонтальной плоскости. Отметили, да? Вот, Мадьяр знает, зачем ему это нужно. Орбан идет на обум. А вдруг сработает. Но вот здесь я хочу сказать одну очень такую интересную деталь. Они оба авантюристы. Авантюризм мы уже с вами проходили. Я сейчас повторять это не буду. Авантюрист это говорит о том, что этот человек сначала заходит в ситуацию, а потом смотрит, что происходит. Они оба авантюристы. Но они заходят в одну и ту же ситуацию абсолютно с разными подходами и с разной мотивацией. У Мадьяра она есть, у Орбана она до конца не прояснена. Он уже смотрит по ситуации. Насколько это сильное качество для политика или слабое, решать вам. Я думаю, здесь ответ очевиден. Я, честно говоря, не хотела бы такого политика. Ну, правда. Который переговоры о переговорах, знаете как. Вот, далее. Мы, кстати, вернемся еще к этому вопросу. Далее, пункт номер 5. Нижняя челюсть. Обратите, пожалуйста, внимание. Тоже абсолютно очевидный лицевой маркер. У Петра Мадьяра достаточно высокая нижняя челюсть. И она не очень широкая, она сужается к низу. Это не самое клиновидное, но это говорит о том, что он способен. Во-первых, он стрессоустойчивый, у него высокая стрессоустойчивость. Он способен выдерживать внешний стресс и легко его утилизировать. То есть это человек, который не будет биться в истерике от плохой новости о том, что птичку жалко. Это не тот случай. Нет. Вот. С другой стороны, он умеет оказывать давление. То есть это будет политик, который будет продавливать интересы своей страны, своего народа. Продавливать вполне в прямом смысле этого слова. То есть если он захочет что-то куда-то провести, у него получится, если против него не выступит более сильный оппонент. Орбан таким оппонентом не является. У Орбана челюсть низкая. Это тип челюсти людей-сервисников, которые скорее ищут решения, где будут удовлетворены интересы всех. Кстати, попробуйте применить эту формулу к вопросу о коррупции. Какие мысли приходят к вам в голову? Удовлетворить интересы всех, чтобы все выиграли, чтобы всем было хорошо. Но это всем хорошо, оно же, как вам объяснить, оно может быть слегка официально рафинированное. Всем хорошо. То есть Орбан склонен к длительным переговорам. Как я сказала в предыдущем пункте, переговоры о переговорах. У группы ДДТ в середине 80-х, один из первых альбомов, вот кто любит Шевчука? Вот я люблю Шевчука, я обожаю Шевчука. И у него такая песня есть «Все идет своим чередом». Она имеет остросоциальный характер даже в те годы. И вот у него есть там такая фраза «переговоры о переговорах». Вот это сильная сторона Виктора Орбана. Переговоры о переговорах. Бесконечные переговоры, пока в конечном итоге стороны не придут к определенному консенсусу и не будут удовлетворены интересы всех. С Мадьяром эта шутка не пройдет. По той простой причине, что если у него есть определенная цель, он будет к ней идти. Понимаете? И у него на это хватит ресурсов. Хватит. Достаточно. От природы дано. Орбан не дано. Поэтому он использует другие свои сильные стороны. Не думайте, что если человек слаб в чем-то, у него не может быть другой сильной стороны. Может, будет и есть. Далее. Уши. Обратите внимание. У Мадьяра уши чуть-чуть оттопыренные. Не сильно, но больше. А у Орбана они скорее прижатые. Оттопыренные уши говорят о том, что человек способен воспринимать очень качественную информацию, которая имеет стратегическое значение, то есть на будущее. Он ее чувствует, он ее улавливает. Я не могу сказать, что он интуит. Нет. Но нет. Это не тот высокий уровень интуиции, который хотелось бы видеть в политиках. Нет. Но тем не менее, чувствовать на перспективу он способен. Да. Это заставляет его брать больше времени для обдумывания, да, для создания алгоритмов, для продумывания схем, как он будет действовать. И ему, правда, времени надо больше. Это не человек импульсивных телодвижений, знаете, таких чего-то такого быстрого, да, непродуманного. Вот. Орбан наоборот. У Орбана уши прижатые. Это говорит о том, что он склонен к быстродействию. То есть он что-то уловил в будущем, и он тут же реагирует. Это
в действие приводит. И дальше мы будем... почему он так делает? Я, как физиогномист, могу предположить, что ему легче разгребать последствия уже полученного опыта в конкретно создавшейся ситуации, чем бесконечно думать об этом, потому что у него нет способности к этому, и не знать, что с этим делать в будущем. То есть это, как я уже раньше говорила, другой тип мышления вообще. Поворачиваем наших главных героев профилями. Смотрите, что бросается в глаза. Вот этот момент Орбана, да, все видят. Переносится. Переход от носа к лбу. Лоб – это зона сознания. Это зона, где работает у нас мозг, интеллект, да, находится. Дом советов. Нос – это трамплин. Знаете, как почуял и сделал. Переносится место перехода от носа к лбу. Если она прямая, это говорит о том, что человек способен к быстродействию. То есть он принял решение и перешел к его выполнению. Но у Виктора Орбана мы видим просадку вот в этом месте. И просадка достаточно серьезная такая, достаточно солидная. Это говорит о нерешительности. То есть он может принять решение, уже там все взвесить, уже все, так, все, я это все сделаю, но в итоге оттягивать сам момент действия. И оттягивать он его может бесконечно, пока его не пнут. Да, куда-нибудь под зад. Вот, понимаете? То есть вот этот момент нерешительности, когда уже вроде все решено. Что делать, что ждать? Но тут еще усугубляет ситуацию. Видите, у него горизонтальная морщина есть. Эта морщина, господи, быстро так хотела сказать. Эта морщина появляются у людей, которые очень сильно сконцентрированы на ситуации у себя под носом, то есть на решение проблем, которые вот здесь близко-близко. Почему он не смотрит вперед, почему он не смотрит в будущее, вдаль? Потому что он привык копошиться у себя вот здесь вот под ногами. Ему так комфортно, и это соответствует характеру его личности. Вот он и дела все вот так вот решает, копошась вот здесь вот. Вот. А для того, чтобы что-то менять для будущего, надо производить какие-то серьезные шаги. А он может принять решение и не сделать, и зависнуть, и застрять в этом. Обратите внимание на тех людей, которые окружают вас, у которых есть проваленная переносица. Обратите внимание на то, как они действуют, приняв решение. Они могли принять решение 3 года назад и не сделать ни одного шага. Потому что вот что-то их постоянно сдерживает. Вот это называется нерешительность. Вот. Хотя, с другой стороны, сейчас мы как раз подошли к маркеру, это 8-й у нас по очереди маркер, это угол скоса лба. Опять-таки смотрим, давайте в профиле мы смотрим, и мы видим, что у Мадьяра угол скоса лба называется среднескошенный. Это говорит о том, что у него хорошо развиты адаптивные способности, быстро адаптироваться в той среде, в которой он оказался, быстро адаптироваться в той ситуации, в которой он очутился, в которую он сам себя вбросил как авантюрист. Способность к быстрому адаптированию. Это очень классная характеристика. Она, в принципе, вообще для людей полезная, потому что она позволяет социализироваться очень быстро. Вот. И вникнуть в суть вопросов, в суть задач. У Орбана лоб сильно скошенный. Это склонность к импульсивности, то есть к непродуманности, к необдуманности, к поспешным каким-то действиям. Да, в голову что-то стрельнуло, он же авантюрист, мы же помним, да, и он бежит, и он это делает. Но он это делает, знаете, как это не систематически, а периодически. Это если его переносица не успела его сдержать. Я думаю, что проваленная переносица в его случае служит как сдерживающий фактор, чтобы он дров не нарубал. Да, вот так вот, бездумно. Потому что обычно такие лбы – это бездумность. И, честно говоря, жить с такими людьми, строить отношения – это как ты живешь на пороховой бочке. Никогда не знаешь, что они выкинут в следующие 5 минут. Вот. Но у него там есть целый ряд других характеристик, поэтому мы пока остановимся на сильно скошенном лбе и идем дальше. Сейчас я сделала сравнительные характеристики между двумя этими лицами. Давайте еще раз на них посмотрим. Вот они такие красавцы у нас. Ну, прям не в сказке сказать, не пером описать. И я бы хотела немножечко коснуться отдельных характеристик, на которые я как физиогномист, да, как профессионал, который работает с этой темой, обратила внимание в самом-самом начале. Но для вас решила оставить на закуску. У Орбана лысые брови. Смотрите, насколько сильно они полысели на концах. Лысые брови. Это говорит о том, что из этой зоны ушли волосы. Почему из этой зоны ушли волосы? Потому что он игрок. Потому что он игрок. И для него люди, как, знаете, как фишки на доске его игры. Он игрок и он манипулятор. Причем он манипулятор очень жесткий, я вам хочу сказать.
у него нет способности, как вот возвращаемся к теме нижней челюсти, его челюсть не позволяет ему защищаться, да, выдерживать давление и быть стрессоустойчивым. Поэтому он находит возможности видеть слабые места в людях и таким образом манипулировать ими. Он манипулятор, к большому сожалению. Я думаю, что это и обеспечило ему такой длительный срок нахождения у власти, 16 лет, 16 лет, когда вся система пропиталась его идеями, его духом его политики. Улавливаете, о чем я? Далее, обратите внимание вот на этот жест. Он очень часто его использует. Поднимание вверх бровей. Поднимание вверх бровей. И у него брови аж зафиксированы вот здесь. Возвращаемся к прошлым темам. Не раз мы говорили, если человек высоко поднимает брови и оставляет их на этом месте, это говорит о том, что этот человек снимает с себя ответственность за то, что происходит. Вот это микромимическое выражение, фильм «Обмани меня», «Lie to me», помните американский сериал? Вот там как раз речь шла не о физиогномике, а о микромимике. О микромимике. И вот это вот выражение говорит о том, что «Ой, а что случилось? Ой, а почему мне не сказали? Ой, а я и не знал. Да что вы говорите? Вот это оттуда. Да что? Серьезно?» И вот эти треугольные брови, поднятые вверх, это из серии «Да я вообще не в курсе. Я вообще не знал. Это вообще без меня решили. А что я смог сделать?» Фраза «А что я могу сделать?» И характерно поднятые брови говорят о том, что я не несу ответственности за то, что произошло. Хотели бы вы иметь во главе правительства человека, который в любой момент на любую нехорошую вещь может отреагировать таким образом? Я не несу ответственность, я снимаю с себя ответственность, это вообще не мое. И быстрее найдет виноватых, но это будет не он. А виноватых он найдет, потому что он манипулятор. Помним, да, об этом? Так вот, вот это микромимическое выражение, оно у него на лице зафиксировано, потому что он живет в этом. Это его стиль жизни. Чего у Мадьяра мы, конечно же, не наблюдаем. Не потому, что у них большая разница в возрасте, а потому что Петеру это вообще не свойственно. Понимаете? Не свойственно. Это не его характеристика. Уже мы можем видеть разницу. Очевидно, да? Далее, обратите внимание на носогубные складки Орбана. Вечная тема. Конкретная материальная заинтересованность. Вспоминаем коррупционные скандалы. Когда носогубные складки заходят конкретно в рот или проходят очень рядом с ртом, это говорит о том, что человек материально очень сильно мотивирован. И первое, что он ищет, это денежную выгоду. Не столько себе, сколько потом удовлетворить интересы тех сторон, с которыми он будет договариваться. Отметили, да, для себя? У Мадьяра мы наблюдаем носогубные складки, которые идут в сторону импульсных желваков, то есть в щеки. Это говорит о том, что то, что он делает, ему нравится. Он тоже оратор, я бы сказала так, у него не такой уж большой опыт ораторства, но он тоже начинающий оратор, он тоже умеет говорить, знает как, и он будет говорить в будущем. Но Орбан говорит всю свою жизнь, поэтому мы наблюдаем вот эту вот жесткую, такую вообще, очень вообще, такой залом, такую прямо морщину вот здесь вот, да, от носогубной складки и через говорильный резонатор. Вспоминаем Педро Санчеса. Педро Санчеса мы вспоминаем. Видели его разбор, у него такая же морщина, потому что он говорилка, да, он оратор, он человек, который много разговаривает и с помощью этого зарабатывает деньги. Орбан зарабатывает деньги с помощью других вещей, но говорит он не меньше. Тем более, что о его риторике легенды ходят. Так, собственно, это все, о чем я хотела сказать. Вы можете сделать свои выводы, вы можете пересмотреть еще раз это видео и для себя решить, повезло ли венгерскому народу с новым главой правительства. Вот ответьте мне, пожалуйста, на этот вопрос. Вот, а я немножко поспойлерю для тех, у кого хватило прямо усидчивости, хватило терпения досмотреть это видео до конца. Следующими разборами будут лицо Кирилла Буданова, как попросили. И он, правда, занимает второе место в результатах голосования, которое я размещала у себя на стене. Но у меня голосование еще было на Фейсбуке и в Инстаграме. Кирилл Буданов занял второе место после разбора лица Орбана и Мадьяра. Это глава Офиса президента Украины. Мы обязательно о нем поговорим. Кому интересно, можете прямо мне здесь плюсики ставить. Вот. Ну и сердечки, конечно же, и денег присылать. И последним по моим планам, если, конечно, не произойдет очередной мировой скандал, будет разбор лица Папы Римского, который в последнее время тоже что-то дает о себе знать. И регулярно появляется на мировой арене с какими-то
с какими-то активностями. Вот, потому что в новостях я его вижу в последнее время довольно часто. Итак, мы с вами закруглились. Спасибо вам большое за ваше внимание. Следите за моими новостями, подписывайтесь на мой канал, делитесь ими с вашими друзьями. А мы с вами увидимся уже в понедельник и посмотрим, чем мы будем с вами заниматься. Большое вам спасибо. До встречи. Всех обнимаю.